Всем доброго времени суток, дорогие друзья! Сегодня решила снять несколько, наверное, на 3 позиции, на 3 варианта. Такой расклад небольшой. Были запросы на тему «Ближайшее будущее», но это как-то банально. Поэтому я решила назвать наш расклад «Стучит, гремит». Ну вот что на пороге, да? Стучит, гремит. Давайте-ка посмотрим. Будет 3 варианта. Колода Кроули. Моя любимая колода. У меня еще Уэйт есть, но не знаю, мне нравятся многие колоды, но как-то ближе всего, вот именно ту, которую чувствую, это все-таки Кроули. Это необычная колода. Мне подарила ее подруга. Вот. Подруга-таролог. У нее очень много красивых колод. Она купила огромную колоду, подарочный вариант Сворца. Шикарнейшая колода, конечно, но, наверное, расклады делать не очень удобно. Там большие карты в мою ладошку не влезут. То есть неудобно делать расклады, а так вообще посмотреть, да, вот на ощупь они шикарные просто. Итак, 3 варианта. Стучит, гремит. Что на пороге? Я думаю, что это где-то недельку берем. Неделька, дней 10. Стучит, гремит. Итак, первый вариант. Второй вариант. И третий вариант. Так, я знаю, что многие тарологи снимают только хорошие положительные расклады и стараются какие-то негативные стороны не затрагивать, да, умалчивать. Я не говорю, что я буду что-то такое, да, есть какие-то законы, что не все нам нужно знать, но в меру, скажем, я буду говорить, как бы предупреждения давать, я думаю, я уверена так, молчу, я уверена, что у нас все будет, все 3 расклада, все 3 позиции будут положительные, очень классные. Итак, начинаем. Первая позиция. Стучит, гремит. Так, вот, наговорила, да? Наговорила. Такие интересные карты. Первая карта выпала 7 мечей. Ай, что-то ничего не видно, 7 мечей. И я уже была подумала, что хотела предупреждение сделать, что будьте осторожны, чтобы никто ничего у вас как бы не украл, не увел. Но здесь другое совершенно. Здесь так, а ну-ка. Знаете что? Стучит, гремит. Здесь карты так именно интересно показывают, вот именно я почему не показываю карты? У меня дело в том, что своя связь с картами, да, и вот в начале, как только их начала изучать, у меня к каждой карте практически сразу вот прилепилось какое-то свое значение, не то чтобы так вот свое вообще инаковое, но вот именно по ощущениям мои карты несут для меня определенную энергетику, я их читаю немного по-своему. Вот. Не хочу показывать, потому что потом будут комментарии, что я неправильно трактую. Многие любят поумничать. Лучше я читаю так, как я чувствую. Здесь будет ситуация, у первого варианта будет ситуация, дается вам ситуация, что-то где-то, значит так, если вы
с умом подойдете к какому-то делу, где-то что-то подсмотрите, у кого-то возьмете чьи-то навыки, если вы правильно используете информацию какую-то, да, ну, тут идет, что вы где-то ее у кого-то, ну, не то, что украдете, заберете, а вот подсмотреть, у кого-то увидел, по-своему перекрутил, ага, и что-то придумал, да, то есть, ну, вообще где-то подсмотреть, подслушать, то вы можете, очень хорошо идет денежная карта, открытие денежных дорог, финансовых дорог. Можно очень круто подняться. И вот именно это дело, прям вот тут такая барышня, пентакливая, то есть вы можете, так плохо видно, здесь освещение отсвечивает, открывается дорога, причем это произойдет так, настолько внезапно, вот эту вот карту я трактую, да, как удар током, то есть это внезапно, быстро, это вот как снег на голову. То есть если мы задавали вопрос, стучит, гремит, то у вас именно стучит, ну, деньги, да, то есть что-то где-то вы какую-то информацию переработаете, себе что-то для себя нужное возьмете, да, быстро как-то это все прокрутите, и у вас идет денежный поток, у вас есть возможность заработать очень хорошие деньги. Для некоторых как чуть ли не начать все с нуля, карта радости, карта... Ну, круто, такие энергии идут. Тут именно финансы, деньги, да, есть какая-то возможность намагичить. Вот маг, вот есть возможность, у вас как вы маг, и вам дается волшебная палочка в руки, ключ от всех дверей найти. Да, вот открытие дорог вы сможете. И причем события очень быстро. Да, у вас именно финансовое открытие финансовых каких-то. Вот кто что-то собирался попробовать, кто что-то как раз сейчас думает, что-то ищет, да, пробуйте, дерзайте, у вас все получится. Открываются вообще финансовые такие, короче, все двери перед вами открыты. Так что желаю. Второй вариант. Второй вариант. Вторая позиция. А вторая позиция явно указывает на то, что перед экраном сейчас, очевидно, женщина. Ну, может, женщина, может, мужчина. Так, что-то я смотрю, я в кадр не влажу, да, я так как-то села. Место не очень удобное, но мне сейчас здесь комфортнее, уютнее. То есть я спряталась от всех, чтобы никто не мешал, и я могла нормально читать расклады. Здесь показывают человека, победителя, который в данный момент принимает участие в каких-либо соревнованиях, и выходит в императрицы. То есть женщина или мужчина, человек, который загадал, который начал какие-то действия. Опять деньги идут. Мне это круто, конечно. Прорыв. Прорыв. Выход, вылет в свет, в мир. Кто здесь что-то собирается, кто-то что-то начал. Тут женскую карту показывают, но я проверяла уже много раз, что не обязательно, потому что я делаю расклад общий, и перед экраном могут сидеть и мужчины. Я знаю, что мужчины очень часто расклады смотрят. Здесь показывают человека, который прям с картой победителя, вот это, я так обожаю эту шестерку жезлов, это карта победителя. Вот. Императрица. Это шикарные, вот, императрица, шикарные карты. Мир. Так, что еще? Наверное, сейчас для всех... Так, и мужчина выпал, да, принц мечей. Быть может, вы будете взаимодействовать, то есть ваш помощник какой-то, или, да, кто в офисе, вот даже может бизнес, у кого свой бизнес или какой-то проект, вот показывает, что, да, очень хорошая карта, тоже показывает вот именно финансы, больше победа в финансах каких-то, да, кто что-то наметил, может, у кого-то свой бизнес, какие-то начинания, вы одержите победу. Тоже очень прекрасная карта. Да что ж такое, опять. Я, кстати, в свою колоду взяла вот
вот эту карту. Многие ею не пользуются, а она у меня сначала в коробочке лежала, я на нее не обращала внимания, сейчас тоже положила в колоду. Для меня эта карта, это как, блин, начать с чистого листа. Это вообще, это прорыв, это... Я не могу объяснить, это очень такое вот, ну, в зависимости от того, с какой картой ляжет, да, какая карта будет рядом лежать, но у вас прорыв, вы победитель. Финансовый прорыв. Вы на коне, полная чаша, ну вообще шикарные карты. Желаю. Так, ну и третья позиция. Ой, у вас здесь вообще солнышко. Солнышко светит. В ближайшее время вот такая положительная, золотистая энергия будет вас окружать. Так, куда я ее спрятала? Сейчас еще достанем карты. Угу. Что у вас получится резко, вот что-то быстро. Слушайте, все три варианта. И опять финансы, и опять пентакливая барышня. Видите, с каким пентакликом. Красота. Опять все три варианта, да, все три позиции. Борьба, у всех внезапное пополнение кошельков, пополнение банковских карт, счетов. Звезда. Ну вообще, ну, гадалки называется, не ходи. Все такие шикарные карты. Мужчина. Угу. Так, здесь барышня, очевидно. Ну, не поверите, слушайте, я штасовала карты, опять вот эта карта. Ну, я, конечно, желаю, да, от всего сердца, от души желаю, чтобы у вас все получилось, потому что я не знаю, кто сидит перед экраном, но, а может быть, один человек загадал сразу три варианта, но явно у всех все получится. Угу. У всех карты радости, счастья, положительные, эмоциональные такие, пентакливые. Здесь кто-то будет прям порхать, летать, а здесь людей много. Здесь вот в третьей позиции, очевидно, точно какой-то, наверное, бизнес, какой-то вот... Здесь не один человек участвует, здесь вот именно и двое мужчин, две женщины. Здесь группа людей, которые пентакли, прорыв. Опять открытие дверей. Вот, ну шикарно вообще. Ключ от всех дверей. То есть вы найдете... У всех идет прорыв. Опять женщина. Здесь вот в третьей позиции, здесь много людей. Здесь и мужчины, и женщины. Что-то, куда-то они или вкладывают деньги во что-то, или в какой-то проект. И у вас все получается. Да, это какой-то проект. Так, угу. Ну шикарно просто. Здесь тоже все три позиции, у всех деньги будут с неба. Как-то я так сказала, да. Ну вот в моем представлении, что у всех какой-то такой прорыв, что только успеваешь собирать, да. Такое ощущение, что вот как подбросишь, у меня есть две пачки денег, ну, не настоящих. Одна пачка евро, а вторая пачка гривны. И я помню, так их подбросила, они летят, вот эти бумажки шуршат, так приятно. На мгновение забываешь, что они искусственные, не настоящие, да, сувенирные. И так себя приятно сразу чувствуешь. Одну пачку подбросила, полетели денежки бумажные, шуршат, летят, шуршат. Вот вторую, круто. И на секунду чувствуешь, что вот такой денежный поток тебя прям, как сказать, как гром среди ясного неба. Пускай на вас желаю, пускай на все три позиции, как гром среди ясного неба, упадет вот такой поток денежный. Ну, я думаю, что сегодня расклады получились удачными. Очень буду благодарна за лайки, за комментарии. Ну и предлагайте, какие темы для раскладов, какие расклады для вас сделать. Мне очень приятно с вами общаться. До новых встреч. Всем удачи. Пока-пока.